Старая подстилка пришла в негодность, песик ее лихо порвал. Не за один раз, но, конечно, за какое-то время. Теперь пришло время новой подстилки. Вот такая подстилка с eBay. Вот так выглядит. Серого цвета в этот раз. Но по ощущениям добротная. Выглядит тоже хорошо. Мало чем отличается от предыдущей. Тоже у нас тут есть прострочка вокруг. Такие же крепления. Все то же самое. Молнии нет. Мы и не пользуемся. Посмотрим, как будет служить.